Строим дом своими руками, и сегодня переходим к самому долгому этапу, и это покраска стен. Внутренняя часть дома у нас обшита вагонкой, и чтобы не было эффекта, что мы находимся в бане, мы приняли решение покрывать стены и потолок белой краской. Краску выбрали на водной основе для деревянных фасадов. Здесь можно увидеть, какая она плотная. Наношу 2-3 слоя. Самая сложная часть — это, конечно же, потолок. И здесь я очень рада, что краску выбрала именно такую, которая не течет. Ну и, конечно, на всем этапе я думала, как я могла бы оптимизировать весь этот процесс. Если бы я его начинала сейчас, я бы выбрала бы краскопульт. На этом этапе я уже не верю, что все это наконец-то заканчивается. И вот, что у нас было до, и вот, что у нас получилось после.